Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим, какой мужчина стучит в вашу дверь. Итак, мужчина, с которым вы поссорились, попробует возобновить отношения, будет предлагать серьезные отношения, потому что карта дерева может говорить о том, что серьезно, долго, стабильно. Да, налаживать мосты, много звонить, писать. Но здесь карта креста будет обсуждать, в разговорах будет обсуждать важное судьбоносное решение для вас, либо для него. Карта крест это, ну, либо вам будет в тягость его разговоры, да, либо же карта креста это точка невозврата, давай определимся, давай уже что-то как-то, да, вот поставим, то есть крест это развилка, дальше мы вместе или нет. Ну, будьте осторожны, возможно, он скрывает свои чувства на самом деле. Карта лицемерия, да, может быть, но может быть под маской он скрывает ваши чувства, чтобы вы не видели его сердце. Да будет так.